А я совсем недавно отпустил осень. Отпустил ее и заварил в старой кружке ароматного травяного чая. Стекло покрылось тонкой паутинкой морозных рисунков, и ледяной ветер заставил дрожать кусты шиповника под моим окном. Я попрощался с осенью. Я провожал ее добрыми мыслями и улыбался, с надеждой вглядываясь в наступающую зиму. Морозно. Стою и смотрю в окно. Студеный ветер гуляет по улице и заставляет прохожих кутаться в теплые шарфы. Время торопит нас. Ежедневник, исчерканный и измученный моими строчками, лежит на столике в ожидании новых дел. Подождет. Сяду в кресло поглубже и укутаюсь в мягкое облако вязаного свитера. Закрою глаза и буду втягивать пьянящий аромат трав в чае. Я встречаю зиму.